нужно правильно хотеть и правильно действовать в соответствии со своими хотелками. Если вы хотите здоровья, то вам нужно предпринимать правильные действия, чтобы здоровье было. Самое правильное действие – это душевный покой, или эйфория, или любовь, восторг, благодарность. Например, я хотел, чтобы у меня было много времени свободного, но при этом я постоянно сам сжимал себя в какие-то рамки. Мои действия были неправильные. Когда я перестал планировать, перестал пытаться все контролировать, отказался от суеты, стал фокусироваться только на том, что для меня действительно важно, желанно, у меня появилась уйма свободного времени и возможностей. Как это работает? Мы притягиваем к себе то, что излучаем сами. По ссылке в шапке профиля посмотрите видео «Секрет счастья» для лучшего понимания этого.